Давайте теперь поближе познакомимся с сердцем отопительного прибора, а именно с топкой. Дверь имеет съемную рукоять, благодаря чему печь очень эффектно смотрится без нее. Здесь мы сразу можем заметить механизм запирания дверцы, реализованный из двух металлических плашек. Одна приварена к рамке и имеет специальные вырезы для защиты от провисания дверцы, который реализован также двумя роликами на самой топке. И второй пластины, которая ходит благодаря роликовому механизму и производит само запирание непосредственно.